3, камера, мотор! Всем привет, вы на канале Страшка Милашка. И сегодня я вас буду сдувать феном. Ладно, сегодня мы будем жонглировать шариками, теннисными шариками. Секреты теннисных шариков. Как можно больше теннисных шариков мы должны будем сделать на фене, чтобы они вот так жонглировались. Я сегодня попробую ее сделать. Какие-то трюки. Я немного простыла. Лети, шарик! Чё он не летает? Он летает! Сейчас 2 шарика. Его можно крутить как спиннер. Добавляю. Не получается. Держи шарик! Подальше! Начинаем еще раз. Сейчас попытаемся забрать. У меня вышло, мам, глянь.
лайк, вот такой вот лайкусик, и подписывайся на мой канал, иначе я тебя сдую первым.